Какие песни у тебя в детстве звучали? Ой, абсолютно разные песни звучали. Звучали и казачьи песни, и трио «Маренич» такое было, очень известная песня «Несса Галя Воду», вот, какие-то вот такие песни. А если возвращаться в Балаково, где я жил, то, конечно, звучал Высоцкий. И, конечно, «Луна, луна», «Цветы, цветы», все это, «Горная лаванда». Звучала и советская эстрада, но вообще, конечно, советская песня – это очень широкий пласт. Еще тогда вот шансона тогда не было. Может, он и где-то был, да, но снаружи звучала София Ротару, Иосиф Кобзон, Лев Лещенко и центральное телевидение. Горжусь дружбой с тобой и горжусь тем, что я знаю тебя как живого классика. И я знаю, что у тебя есть новая песня, «Молодость моя» называется. Можешь про нее рассказать? Песню «Молодость моя» я посвятил нашему неубиваемому поколению, которое как раз родилось в Советском Союзе, воспитанное на традиционных ценностях, на энергии большой страны, которая живет с нами до сих пор и помогает нам идти вперед. Давай мы ее уже послушаем, да? «Молодость моя» на телеканале ТВ-центр. Денис Майданов. Откровенно прозрачны и наивно чисты, задевали плечами облака до звезды, по пути не встречали такой высоты. Взять, что было с тобой, нам непросто. Молодость моя, реки, горы и поля, верные друзья и любимые края. Песни для тебя и до крови за тебя. В сердце у меня вечно молодость. Несерьезный и вечный, и какой компромисс, бесконечно удачный и навек свободный. Поднимались наверх, птицы падали вниз, и казалось нормальным быть слегка голодным. То ли ветер качал, то ли хмель, то любовь, но в счастливое завтра вели дороги. И мы верили в то, что не вечен наш ноль, и с тобою нам верили боги. Молодость моя, реки, горы и поля, верные друзья и любимые края. Песни для тебя и до крови за тебя. В сердце у меня вечно молодость моя. Ходили под дождь и вдыхали мечту, и в открытые души врывался ветер, и гордились, нося на рубахе звезду, самой лучшей страною на свете. Ну что, пионеры готовы? Будь готов! Будь готов! Всегда готов! Молодость моя, пионеры лагеря, песни у костра, под гитару до утра. Двор на двор футбол, и за правду будут кровь. Твой из магнитол, школа первая любовь. Молодость моя, реки, горы и поля, верные друзья и любимые края. Песни для тебя и до крови за тебя. У меня вечно молодость моя. Родина моя, это молодость моя. Денис, у меня к вам вопрос. Вот смотрите, для песен шансона какой лучший аккомпанемент? Вот, скажем, гитара или вот такая вот аранжировка богатая? Или баян. Или баян, или вообще акапелла?
Для шансона хороша минусовка. Кстати, правильно. Это правда. И петь живьем. Шансон не всегда подразумевает большой бенд. Один солист, простой достаточно вот, жанр, да, простой человек, поет простые, хорошие, добрые слова под простую минусовку. Не надо наворачивать, главное, чтобы ближе к сердцу и ближе к человеку. Да будет так.